Рождество, все немного волхвы, продовольственных слякоть и давка из-за банки кофейной халвы. Производит осаду прилавка, грудой свертков навьюченный люд. Каждый сам себе царь и верблюд, сумки, сетки, авоськи, кулики, шляпы, галстуки, сбитые на бок, запах водки, хвои и трески, мандаринов, корицы и яблок, а у свиц и не видно рапы, Вифлеем из-за снежной крупы, и разносчики скромных даров в транспорт прыгают, ломятся в двери, исчезают в провалах дворов, даже зная, что пусто в пещере, ни животных, ни ясли, ни той, над которой нимб золотой. Пустота, но при мысли о ней видишь вдруг, как бы свет ниоткуда, знал бы Ирод, что чем он сильнее, тем вернее, неизбежнее чудо. Постоянство такого родства, основной механизм Рождества. Валит снег, не дымят, но трубят, трубы крови, вселится, как пятна. Ирод пьет, бабы прячут ребят, кто грядет, никому не понятно. Мы не знаем примет, и сердца могут вдруг не узнать пришельца. Из тумана ночного пустого возникает фигура в платке, то младенца и Духа Святого различает.